Антропологи предполагают, что храп – это имитация рычания хищника. Таким образом, наши предки защищали свое жилище от нападения во время сна. Но в современном мире храп вызывает дискомфорт у окружающих. Кроме того, по мнению медика, он может стать причиной серьезных проблем со здоровьем. Например, возможность инфаркта и инсульта у храпящего в 5 раз выше. А продолжительность жизни укорачивается почти на 10 лет, что сопоставимо с вредом от курения. Пользуйтесь капой от храпа Санайт. Защитите себя И своих близких. Капа Санайт от храпа – лучший свадебный подарок.